Привет, друзья! Меня зовут Ирина Борзова, и здесь на канале я делюсь с вами своими знаниями о Москве. И сегодня мы прогуляемся по невероятно классному, красивому, древнему месту, по Крутицкому подворью. Петр Дмитриевич Барановский как-то сказал: «Кремль – второй Кремль Москвы». Так он сказал именно о Крутицком подворье, где мы с вами находимся. И действительно, если мы будем рассматривать не отдельные здания, а ансамбли, то, наверное, Кремлю мы отдадим первое место, а вот Крутицкому подворью по праву отдадим второе место. Сегодня героем нашей прогулки экскурсионной будет в том числе не только памятники архитектуры Крутиц, но еще и Петр Дмитриевич Барановский. Именно благодаря ему Крутицы зажили своей второй жизнью. В 1261 году по личной инициативе Александра Невского была создана Сарская епархия. Создана была в городе Сарае, это примерно 130 километров от современного города российского Астрахани. Известно, что тогда наше государство было под гнетом татаро-монголов, и в городе Сарае проживали наши русские люди, они были пленными, они были христианами, и, соответственно, проживающим там людям нужны были церкви. Начинают отстраиваться православные церкви, но этими храмами должен кто-то управлять. Именно поэтому и была создана епархия, управляли которой епископы, называли их Сарские и Подонские. Известно, что город Сарай простирался по берегам реки Дон. И буквально через несколько десятилетий, в 1300 году, было создано подворье Сарских и Подонских епископов здесь у нас в Москве, на крутом высоком берегу Москва-реки. Именно отсюда Крутицы называют Крутицами, Крутицкое подворье. Крутицкое подворье существовало вплоть до екатеринских времен, до 18 столетия, а потом во времена Екатерины Великой оно было упразднено, и все постройки, которые мы сегодня с вами увидим на территории Крутиц, были отданы военным. И военным Крутицы принадлежали практически весь 18 век, все 19 столетие и часть 20 века. И только в 20 веке произошло возрождение, архитектурное возрождение Крутицкого подворья. И об этом мы с вами тоже поговорим. Но пока я хочу рассказать о нескольких постройках, которые здесь сохранились и которые заслуживают нашего внимания. Для этого давайте подойдем к карте Крутицкого подворья и рассмотрим все это детально. Предлагаю нам с вами ознакомиться с картой современной территории Крутиц. Понятно, что раньше, в 18 столетии, Крутицкому подворью принадлежало огромное количество земель. Крутицкому подворью принадлежало 19 тысяч крепостных, около 900 церквей, 26 монастырей. И территория подворья, епархии целой, она простиралась, или равна была территории одного европейского государства. В 18 веке, как я уже сказала, Екатерина Великая упраздняет эту епархию, и все постройки на территории современных Крутиц занимают военные. Так вот, то, что осталось от Крутицкого подворья, и то, что мы с вами можем увидеть сейчас, какие памятники архитектуры мы рассмотрим, безусловно, подойдем и познакомимся со знаменитым теремком. Пожалуй, это такая, кульминация Крутицкого подворья, один из самых ярких памятников архитектуры 17 столетия. Сохранился Митрополичий дворец. Он отреставрирован, прекрасно отреставрирован, кстати, туда можно сходить. Сохранилась Воскресенская церковь, одна из первых церквей на территории Крутиц, которая была создана. Сохранился Успенский храм, который тоже был создан в 70-е годы 17 столетия. Сохранились набережные палаты,
И, наконец, то, к чему мы с вами тоже подойдем, это казенный приказ. Именно отсюда осуществлялось управление всей Крутицкой епархией. Нужно сказать, что крутицкие митрополиты были наместниками нашего московского патриарха, и в случае, если наш московский патриарх по каким-то причинам не мог выполнять свои функции, то крутицкие митрополиты выполняли эти функции за него. Либо, когда патриарх умирал, и еще не был выбран другой, должность исполняющего обязанности выполняли именно крутицкие митрополиты. Мало кто знает, но Крутицкое подворье существовало не только здесь, на крутом берегу Москва-реки, но еще и на территории Кремля. Около Спасской башни, внутри Кремля, располагалось второе небольшое Крутицкое подворье, где также могли проживать крутицкие митрополиты. Мы с вами подошли к самой древней постройке Крутиц. Это Воскресенская церковь. Возникла она уже в середине 15 столетия. Но, безусловно, от того храма 15 века мало что сохранилось, разве что подвал. Действительно, в подвале этого храма настолько низкие своды, что складывается ощущение, как будто они выталкивают современного человека и не мешают ему пройти внутрь. Церковь несколько раз перестраивалась, несколько раз меняла свое название. Но, вы знаете, в 90-е годы, когда мы начинаем возвращать церкви в лоно православия, после того, как они были закрыты в 30-е годы, именно в этом храме Крутицкого подворья состоялось первое богослужение. Конечно, на экскурсии я более пространно рассказываю о том, как она перестраивалась, какое время, какое название носил этот храм, но сейчас я хотела бы вам показать одну из самых ярких деталей Воскресенского храма, мимо которой вы точно, наверное, пройдете и не заметите ее, хотя она заслуживает нашего с вами внимания. Пойдемте покажу. Вот она, эта деталь, друзья, и совершенно очевидно, что это надгробный камень. Так вот, на этом надгробном камне сохранилась надпись. И написано здесь вот что. «По узаконенному живых и мертвых богопределу, приставившийся раб его Федор, почивая на сим месте мимо ходящих, умильно прошу, во оставлении моих грехов ко Господу Богу помолитесь, и сподобит мя вечной радости». Прочитав эту надпись, мы с вами делаем вывод такой, что некий Федор, который упокоен здесь, просит нас, мимо ходящих, помолиться о душе его. Мы не знаем, кто такой этот раб Федор, который здесь упокоен. Не буду скрывать, подвал Воскресенского храма испокон веков являлся усыпальницей и крутицких митрополитов, и тех монахов, которые здесь жили. Но хочу подчеркнуть, что Крутицкое подворье – это не монастырь, но тем не менее несколько монахов здесь проживало, и которые были в том числе упокоены здесь в подвале, где располагалась усыпальница. Так вот, мы не знаем, кто такой этот раб Федор, однако старообрядцы 19 столетия были уверены, что этот самый Федор никто иной, как сподвижник протопопа Аввакума, столпа старообрядческой веры. Протопопа Аввакума, известно, в 17 столетии привозят сюда, на Крутицкое подворье. Для чего? Для того, чтобы монахи его вразумили. Но монахам вразумить протопопа Аввакума не удалось, и после этого он был отправлен в ссылку и спустя какое-то время принял мученическую смерть, был заживо сожжен. А за несколько месяцев до того, как привезли сюда, на Крутицкое подворье, протопопа Аввакума, сюда привезли дьяка Федора, который тоже выступал за старообрядчество. И его тоже монахи старались вразумить. И он тоже был отправлен в ссылку с протопопом Аввакумом и также принял мученическую смерть. То есть он здесь не захоронен. Но почему-то старообрядцы 19 века были уверены, и знаете, здесь выстраивались очередь, чтобы попасть к его захоронению. Очередь тянулась аж от Новоспасского монастыря экипажи стояли. Ну а в 19 веке эта территория уже была отдана военным. И, конечно, военные преграждали путь и в конечном итоге запретили старообрядцам здесь появляться. Но вот мимо таких табличек вы, пожалуйста, не проходите, обязательно изучайте и архитектуру того или иного здания, и вот такие вот детали тоже имеют место быть и заслуживают нашего внимания.
только представьте, в советское время самое древнее здание Крутиц, здание церкви, было ничем иным, как коммунальными квартирами. В 1948 году началась реставрация Крутиц благодаря Петру Дмитриевичу Барановскому. Но на самом деле работы начали производить только в 50-е годы. И вот все постройки, они начали реставрироваться в 50-е, кроме Воскресенского храма. Храм Воскресенский начали реставрировать только в 70-е годы, потому что все это время, долгие 20 лет, Петру Дмитриевичу понадобилось для того, чтобы расселить тех людей, которые проживали здесь, в коммунальных квартирах. И только его авторитета хватало, чтобы заходить в кабинеты чиновников и требовать, просить, чтобы людям, проживающим здесь, выделили достойное жилье взамен того, что было здесь. В 1672 году на территории Крутиц возникает еще один храм – Успенский. Этот год был славен тем, что именно в этот год родился царевич Петр, будущий император Петр I. Поэтому нижний храм осветили в честь Петра и Павла, а верхний храм осветили в честь Успения Пресвятой Богородицы. В целом комплекс называется Успенским храмом. Построен он был в стиле русского узорочья. Для русского узорочья характерно огромное количество декоративных элементов, таких как кокошники, характерно пятиглавие, характерен кубический объем четверик, и все элементы, все здания храма должны быть расположены по оси. Но удивительно, здесь русское узорочье претерпело некоторые изменения, и для Крутицкого подворья были сделаны исключения. Обратите внимание, вот в этой части с западной стороны должна была стоять колокольня. Но никакой колокольни здесь нет. А вместо колокольни мы видим красное крыльцо, украшенное рундуком. Рундук – это такой архитектурный элемент, как завершение, да, украшающее красное крыльцо. А вот колокольню построили во внутреннем дворе Крутицкого подворья. И это вовсе не случайно. Мы с вами находимся на площади, сейчас мы бы так ее обозначили, и это был внешний двор Крутицкого подворья. В 17 столетии ни я, ни ты, Иван, ни кто бы то ни было сюда бы не прошли. Нас бы не пустили, потому что Крутицы тогда еще это, здесь обитали митрополиты, да, это под епархией находилось. А вот здесь внешний двор, а вот за теремком внутренний двор Крутицкого подворья. Соответственно, все митрополиты и служащие Крутиц обитали во внутреннем дворе. И им там не нужна была какая-то большая колокольня. Им достаточно было небольшой колоколенки, потому как даже с небольшой колокольни слышно, как осуществляется колокольный звон, и призывают всех на службу. После того, как все здания Крутицкого подворья были отданы военным, Успенский храм стал приходским. И, безусловно, в 1812 году, когда Наполеон пришел в Москву, когда Москва полыхает, на 3/5 выгорела наша столица, храм был разграблен, а после уже 12 года начинается восстановление Москвы. И за Крутицы, за этот храм вступился Александр I, ревнитель старины, и мы его отремонтировали. Тогда не было понятия реставрация, тогда были зодчие, ремонтники. И Успенский собор, Успенский храм отремонтировали. Но я хотела бы вспомнить о реставрации, которую провел Петр Дмитриевич Барановский. Посмотрите, что происходит. Когда он пришел на Крутицкое подворье, здесь была полная разруха, в том числе нужно было восстанавливать и Успенский храм. А Петр Дмитриевич Барановский, он использовал в работе такой метод, он сам его открыл, основал, метод архитектурной декомпоновки. То есть то, что можно было восстановить, он тщательно восстанавливал, а то, что восстановить нельзя, он находил какие-то элементы архитектуры, либо воссоздавал их, какие-то детальки архитектуры, либо создавал новые. Так вот, когда он подошел к реставрации Успенского храма, он увидел, что кирпич здесь был изготовлен в 17 столетии. Советские кирпичные заводы таких кирпичей небольшого размера изготовить уже не могут. У нас производят большемеры.
И Петр Дмитриевич Барановский добивается того, чтобы рядом с Крутицами открылся небольшой кирпичный заводик и начинает производить кирпичи именно такого размера, какой был в 17 столетии. И здесь я хочу, чтобы мы с вами нашли те самые кирпичики. Давайте пройдем и посмотрим. Дело в том, что их очень легко идентифицировать, потому что на них указан год реставрации. Ну вот смотрите, я сразу вижу, хотя мы тут с экскурсантами долго порой не можем найти эти самые клейма с годом 1949, и сейчас я сразу обнаружила. Вот, например, да, кирпичик с клеймом 1949. Ну, подсказывайте мне, где еще? Где еще? Где еще? Ну, в общем, их тут много. Ну вот там, наверху. В общем, приходите сюда, это такой тоже своего рода квест, искать кирпичи кирпичного заводика, созданного Барановским. Друзья, мы скрываемся от дождика и зашли в музей ратной истории, который располагается в Митрополичьем дворце. И на самом деле хочу сказать, что музей очень классный. Здесь, во-первых, можно все примерять на себя. Особенно классно приходить с детьми, с мальчишками. Все эти шлемы, все это можно померить. Я уж не буду, но просто вам продемонстрирую. Все можно трогать ручками. Смотрите, какая прелесть. Тут всякие стрелы, копья. Мне кажется, что для детворы, для мальчишек очень интересно. Ну, не только для мальчишек. И, кстати говоря, следующий зал, он посвящен полностью реставрации, которая здесь происходила в советское время. Были же найдены огромное количество артефактов. Все это выставлено. И создан такой макет, миниатюры Крутицкого подворья. Пойдемте еще туда зайдем, посмотрим. Помните, мы с вами рассматривали карты Крутицкого подворья? Так вот здесь, в музее ратной истории, не просто карта. Здесь такая миниатюра, макет Крутицкого подворья. И обратите внимание, я там еще не сказала в самом начале нашей прогулки, что при Крутицком подворье существовал сад. Назывался он Вертоград. Его облагораживали, занимались этим садом вертоградники, так назывались садовники. И было высажено огромное количество деревьев, рос виноград, росли ананасы, росли яблони. И стояли в саду еще так называемые водометы, так называли фонтаны. Смотрите, здесь есть еще прялка. Слово прялка сейчас практически забыто, но раньше девушки вот так вот собирались большим кругом в какой-либо избе, пряли, вышивали, общались, пели песни. Но я тут попробовала что-нибудь попрячь. Загуглила песни. Какие песни пели, когда наши бабушки пряли. Я таких песен даже не знаю. Могу исполнить Моргенштерна. Через музей ратной истории можно попасть в галереи. Сейчас мы находимся в Воскресенской галерее. Она примыкает к Воскресенскому храму. И затем через Теремок пройдем уже к Успенской галерее. Она, соответственно, примыкает к Успенскому храму. А сейчас, друзья, мы заходим в святое святых Крутицкого подворья, на территории того самого теремка, о котором я вам недавно рассказывала. Ну что, мы по-прежнему находимся в галерее, примыкающей к Успенскому храму, и отсюда открывается великолепный вид на
теремок. Теремок – это кульминация нашей сегодняшней прогулки. Теремком называют вот этот переход, максимально удобный переход, ведущий из Воскресенского храма в Успенский. Для нас, конечно же, теремок, наш культурный код – это сказка. Преимущественно это деревянное место жительства, где жить могут, кстати говоря, огромное количество зверушек, да, там по сказке. Ну а в нашем каменном теремке, крутицком, вряд ли возможно проживать. Дело в том, что он каменный, а значит холодный. Он около 10 метров в длину, около 5 метров в высоту и около 2 метров в ширину. Вряд ли бы мы там расположились. Но он не перестает быть от этого менее красивым. Дело в том, что и теремок создавался в 17 столетии. Строили галереи обходные, по которым мы гуляем, один зодчий Ларион Ковалев, а вот теремок украшал вот теми самыми изразцами, которые мы видим, один из лучших мастеров 17 века Осип Старцев. Дело в том, что его гончарная мастерская располагалась недалеко от Крутиц, Гончарная улица, район Таганки, и ему поступает заказ от Крутицкого подворья на изготовление вот этих поливных или разноцветных изразцов. Артель Осипа Старцева изготовила заказ. Осип Старцев привез на Крутицы. На Крутицах заказ приняли. И мы бы ничего не знали ни о том, кто изготовил эти изразцы и когда, если бы не судное дело. Дело в том, что Крутицкое подворье подает в суд на Осипа Старцева, и он должен оправдываться, почему он привез 1280 образцов, а не 2000. И при рассмотрении этого судебного дела, а вся информация есть и в интернете, вы можете сами ознакомиться с этим судебным делом конца 17 столетия, мы все-таки, и я, беру и принимаю сторону Осипа Старцева, потому что вот что он говорит и какое слово он держит в суде. Образцам, то есть изразцам, так он называет образцы, в целости быть налицо невозможно. Иные образцы мастера разделяли и надвое, и натрое, и приделываны, и вставлены по их мастеровому делу, где пристойно. То есть, что получается? Он рассматривал части изразцов как отдельные. Один большой изразец мастера делили на 2 и на 3 части, а иначе бы не получилось такой красоты. Мы не знаем, чем дело закончилось, но мы имеем памятник архитектуры, один из самых красивейших, на мой взгляд, в Москве 17 столетия, и который отделан теми самыми поливными изразцами, и такой прием называется окраска стен изразцами. Они здесь у нас представлены в голубом, зеленом цвете, и это тоже не случайно. Дело в том, что Осип Старцев учел все. Недалеко от теремка располагался яблоневый сад на территории Крутиц, а он был весь в зелени, он плодоносил, и поэтому цвет был выбран именно такой. Кроме того, обратите внимание, все здесь в изразцах: колоночки, наличники. Там еще на наличниках мы можем видеть ананасы. Дело в том, что в 17 столетии в царских оранжереях росли ананасы. И мы можем предположить, что и на Крутицах, в Вертограде, в их саду тоже росли ананасы. Значит, пока я тут растекалась мыслью по древу, у Ивана вполне логично возник вопрос: как так? Заказывали 2000 изразцов, Осип Старцев привез 1280 и доказывал, что он привез не 1280, а 2000. И доказывал он как? Он говорил, что его мастера изготовили изразцы 2000, но эти изразцы были, как вы знаете, одну плитку взять, поделить ее на 4 части, они должны были рассеканы быть уже после того, как до того, как должны были украсить стену.
То есть, понимаете, 1280 изразцов – это как один изразец, одна большая плиточка. Но этот изразец, он должен делиться еще на несколько частей, быть рассеканным. Если он не будет делиться, то такой красоты не получится. То есть Осип Старцев, он выполнил свою работу очень качественно и честно. Он привез 2000. А здесь просто казначей или кто занимался этим вопросом, они не поняли, что нужно их разделять, чтобы получилось то самое число. И поэтому они посчитали 1280. Кстати, наш теремок – памятник архитектуры, который охраняется ЮНЕСКО. Мы можем по пальцам пересчитать, сколько у нас памятников архитектуры в Москве, в нашем городе, которые входят в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Ну, это вся Красная площадь, это постройки на территории Кремля, это станция метро Маяковская, это Новодевичий монастырь, это церковь Вознесения в Коломенском. И вот, пожалуйста, теремок. И мы с вами выяснили, что с этой стороны теремок у нас украшен 2000 изразцами. А сейчас у меня вопрос. Как вы думаете, Ваня, к тебе вопрос, сколько изразцов мы увидим с другой части теремка, то есть с внутреннего двора? Столько же? Ну что, проверяем, прав или нет? Та-дам! Ну какие 2000? Не 2000. Здесь у нас мы видим голую архитектуру, да? Такое ощущение, что архитектура оголила свою мускулатуру. Всего лишь 4 изразца. Здесь, ну, по Осипу Старцеву они же должны быть еще рассеканы. Вот считайте, примерно 8 изразцов украшает эту часть, эту сторону теремка. Ну, а мы с вами зашли в святая святых, внутренний двор Крутицкого подворья. И здесь, конечно же, хочу обратить ваше внимание на митрополичий палаты, на митрополичий дворец. Место жительства митрополитов. Друзья, митрополичий дворец, ну нетрудно догадаться, тоже памятник архитектуры 17 столетия. Кроме крыльца, вот этого потрясающего крыльца барочного, оно появилось в 18 веке. И здесь, рассматривая архитектуру митрополичьего дворца, я хотела бы обратить внимание, во-первых, на наличники. Смотрите, наличники окон первого и второго этажа совершенно разные. На первом этаже они достаточно такие скромные, а вот на втором этаже они напоминают там кокошник, да, или корону. А все почему? Потому что первый этаж дворца был хозяйственным. Там митрополит не жил и не принимал гостей. А жил он на втором этаже, поэтому и наличники второго этажа очень красивые. А еще дворец выделяет другой архитектурный элемент, который называется лопатка. Обратите внимание, их здесь две. На фасаде здания такая прямоугольная архитектурная деталь. Лопатка – это архитектурный элемент, который нам показывает место примыкания внутренней стены. И по этой лопатке мы, даже не находясь в митрополичьем дворце, можем понять, как там все устроено и сколько комнат имеется в дворце у митрополита. Например, здесь две лопатки, а значит 1, 2, 3, ну, с этой стороны, да, 3 комнаты. К митрополичьему дворцу примыкают набережные палаты. Вот они, за моей спиной. Но они построены были уже в начале 18 столетия. Как это так, спросите вы? Ведь в начале 18 века у нас были запрещены постройки из камня, потому что мы строили северную столицу, Санкт-Петербург,
Но, друзья, можно обойти это правило, если есть административный ресурс. У Крутицкого подворья такой административный ресурс был, поэтому набережные палаты в начале 18 столетия отстраиваются из камня. Какое-то время они были двухэтажными, и второй этаж был деревянный. Ах, как приятно всегда жить в дереве русскому человеку. Обожает он жить в дереве, и дышится легче. Ну и кроме того, представляете, со второго этажа набережных палат какой вид открывался. Москва-река, живописнейший берег Москва-реки. Митрополичий дворец и набережные палаты раньше были соединены переходами. Но этот переход утрачен, его сейчас нет, и даже нет смысла нам туда вглубь проходить. Давайте лучше поговорим о том, что было здесь в 19 столетии, когда Крутицы были отданы военным. Ведь какая-то часть Крутиц это были казармы, тюрьмы. Ну а эти все здания, друзья мои, это бывшие приказные палаты Крутицкого подворья. Ну, по сути, если говорить современным языком, это центральный офис Крутицкого подворья или центральный филиал. Здесь работало 50 дьячих и подьячие в том числе. Ну, нужно же было кому-то управлять всей этой епархией. Помните, мы с вами говорили, что Крутицкой епархии принадлежало 900 церквей, около 26 монастырей, 19 тысяч крепостных, и территория епархии была равна территории одного европейского государства. Вот управление епархией осуществлялось именно отсюда. Когда в 18 столетии отдали военным, здесь, в бывших приказных палатах, организовали казармы. Но в советское время Алешинские казармы, и кого здесь только не было. Например, в 1830 году сюда после ареста привозят Александра Ивановича Герцена. И он рассказывает, как здесь был устроен быт в своем произведении «Былое думы». Он говорит о том, что его завели в небольшую комнату, холодную. В комнате стояла металлическая кровать без матраса, металлический стол, лежал на столе огарок свечи и металлическая кружка. Он взял этот огарок свечи, поджег его для того, чтобы осветить комнату и посмотреть, куда его привели. И когда поднес огарок свечи к потолку, увидел, как огромное количество, просто рой тараканов, прусаков в рассыпную разбежались. Ну, его здесь продержали несколько месяцев до отправления в Вятку. Кроме Александра Ивановича Герцена, здесь проходили наказания и Владимир Маяковский, доподлинно известно, который очень любил похулиганить, и даже Лаврентий Павлович Берия. В июне 1953 года Лаврентия Павловича арестовали. Арестовали его в особняке на Малой Никитской, и, как говорит Серго Берия, его сын в своей книге воспоминаний, арестовали, там же расстреляли, завернули в ковер и увезли захоронить на братской могиле, которая располагалась на Донском кладбище. По другим данным, Лаврентия Павловича после ареста привезли сюда, на Крутицкое подворье, а потом уже перевезли в здание Крикс-комиссариата, где поместили его в отдельную комнату. В этой комнате он находился несколько месяцев, написал 3 записки советскому правительству и главе правительства того времени Малиновскому с просьбой отпустить его, простить его, помиловать. Но, к сожалению, в декабре 1953 года именно там, во дворе здания Крикс-комиссариата, Лаврентий Павлович и был расстрелян. Доподлинно неизвестно, приезжал ли он сюда, привозили ли его сюда или нет. Некоторые историки говорят, что да, он несколько дней здесь находился, другие историки им противоречат. Сейчас мы этого уже, наверное, и не узнаем. Однако история Крутицкого подворья, когда здесь были казармы, это, наверное, самая мрачная история этого места, потому что, вы знаете, еще даже в 2000-е годы вот на том месте, где сейчас парковка, оно было обнесено забором, колючей проволокой,
и деревянный пост, в котором находились люди с автоматами. То есть даже в 2000-е годы здесь невозможно было прогуляться, так как мы с вами сейчас гуляем. Представляете, Павел III, митрополит 17 столетия, при котором возникли практически все постройки на территории Крутиц, он хотел видеть в Крутицах и создать здесь дом мудрости. Здесь, по некоторым сведениям, была открыта и первая консерватория. Павел III приучал умных людей и беседовал с ними, и участвовал в общей трапезе. А советское время, 2000-е годы, здесь казармы и тюрьмы. Вот такая история Крутицкого подворья, друзья. Конечно, мы с вами сегодня пробежались по верхам. Я вам широкими мазками рассказала о Крутицах, и мне бы очень хотелось, чтобы вы пришли ко мне на экскурсию, которая длится здесь 2 часа, и мы детально рассказываем говорим о каждом памятнике архитектуры и, безусловно, вспоминаем Петра Дмитриевича Барановского. Ну а я на сим прощаюсь, друзья. Была рада вновь встретиться с вами. Ставьте лайки, подписывайтесь, что еще комментируйте. И до новых встреч на улицах нашего любимого города.